Ну раз влюбился, добейся. Эта девочка с картинки, мне так нравится, в волосах ее резинки. Только не делите нас на половинки. Я люблю ее, но она любит вечеринки. Моя девочка, эта девочка с картинки, мне так нравится, в волосах ее резинки. Только не делите. Третий раз ты не позвонишь, но уже который день не был ни один. Ты же просто подруга, я прошу, не нарывайся на грубость. Прямо сейчас ты меня простишь, я тебя кидаю в бэкблок, чтобы на меня ты не тратила свое время. Внутри тебя дело, но ты много плакала. Я неудачница. В чем тут моя вина? Ты слишком мягкая. Все это временно, пойми, я не звезда. Что тебе еще от меня нужно? Шлю тебе привет, только воздушный. От твоей любви мне очень душно. Я уверен, с тобой будет скучно. Что тебе еще от меня нужно? Шлю тебе привет, только